Привет, дорогие друзья! Всем доброе утро! Добро пожаловать на мой канал. Это мой новый влог. И сегодня я отправляюсь в Нижний Новгород. У нас там будет выступление. Беру вас с собой, поэтому погнали! Остановка на заправке. Вот. Сейчас мы что-нибудь перекусим. И вообще походим, погуляем. Потому что, конечно, 5 часов мы уже едем. Засиделись, да, в машине. Купила супер вкусный горячий шоколад. И еще купила себе вот такую жвачку. Пересела в автобус. Мы сейчас летим всеми группами. Едем в наш отель. На улице идет дождик, погода плохая. Ребята, мы заселились в отель. Я вам сейчас быстренько сделаю рум-тур. Мы заходим. У нас тут есть такое вот зеркальце, у нас тут шкаф, вот такая вот ванная, раковина. Так, идем дальше. Такие вот у нас 2 кровати, телевизор и вот такой вот вид из окна. Ребята, сейчас будет небольшой анпакинг того, что я с собой взяла из, ну, как сказать, еды с собой в отель. Первая вот такая вот шоколадочка с малиной. Дальше у нас банановые шарики. То есть тут банановые шарики в шоколаде. Очень вкусные. Потом у нас дальше идут вот такие вот конфеты, батончики. Потом у нас идет чак-чак. Чак-чак я обожаю просто всей своей душой. Вот такие вот 2 пачки Барни шоколадные. И я взяла вот такие вот конфеты. Вот такие вот конфеты. Целый пакет. Мы уже давно-давно сходили на ужин. У нас был очень вкусный ужин. Я вам не успела ничего подснять, потому что было очень много народу. Много студий. Вот, я уже умылась. И сейчас буду ложиться спать. Поэтому всем спокойной ночи. Всем доброе утро. Мы проснулись, сейчас у нас на часах 7:50. Я себе сделала прическу, оделась. Вот уже все свои вещи несу. Я накрашусь там на площадке. Сейчас еду на завтрак. На завтрак взяла себе вот такой вот салатик, сок, хлопья, сырники со сгущенкой и кофе. Всем приятного аппетита! Мы приехали на ярмарку. Здесь вот такие вот вайбы. Мы сейчас будем заходить внутрь. Где сходятся 2 великие русские реки Волга и Ока, сегодня сойдутся лучшие танцоры в танцевальной битве, чтобы показать свое мастерство и побороться за главные награды. Меня зовут Дмитрий Кривачук. Это тот успех, мы начинаем! У нас прошло уже 2 концерта. Мы выступаем на 3-м. Мы уже сходили, пообедали. Я уже накрасилась. Вот, сейчас у нас будет репетиция нашего номера. Мы прекрасно отрепетировали. Все хорошо, все супер. И сейчас у нас будет выступление. Мы уже пойдем сейчас за сцену. У нас осталось немного времени. 246-я группа «Студия» Куркина. Oh, when they ask about me, say I went out with a bang. Oh, when they ask about me, say I went out with a bang. Bang. Уже приехали, сейчас пришли на ужин.
обычный ужин у нас вот такие вот вкусные макарошки. Всем, кто кушает, приятного аппетита. На этаже стоит в отеле кулер. Я ходила, наливала себе новую бутылочку водички. Все, уже буду умываться и спать. Я уже в пижаме. Спокойной ночи и до завтра. Всем доброе утро. Сегодня второй день выступления. У нас сегодня гала-концерт. Я уже иду на завтрак. Завтрак. Взяла себе хлопья, яблочный сок, салат оливье и такие вот овощи с сосисками. Всем приятного аппетита. Мы уже на площадке, мы пришли на обед. У нас есть вот такой вот огурцы здесь. У нас есть такой суп. И также вот такой вот сок. Ребята, мы сейчас будем выступать. Мы уже готовимся, мы уже отрепетировали, полностью собрались. Желательно модальщики. А я побежала. В первой версии фильма их было 11. Потом, видимо, что-то произошло, и их стало меньше. На сцене 246-я группа. 8 подруг Оушена. Студия Куркина. Мы едем домой на автобусе. Вот такие вот вайбы. Мы выступили. Все супер, все классно. Я очень рада. У меня все получилось. Теперь мы едем домой ужинать. На ужин вот такой вот салатик «Цезарь». Ребята, всем доброе утро. Я уже уехала из отеля, позавтракала. И мы сейчас приехали на канатную дорогу. Тут есть такое колесо обозрения. И вот она, канатная дорога. Мы сейчас на ней поедем кататься. Классно покатались на канатной дороге. И сейчас мы поедем в Кремль. На улице очень жарко, солнышко светит. Мы приехали уже в Кремль. Посмотрите, какая здесь красота. Здесь очень красиво. Посмотрите, какая красота. Офигеть. Здесь был специально обученный человек, часовщик, который поднимался на рассвете, в закате на эту башню часовую и часы переводил. Я иду по лестнице, по Чкаловской. Тут 560 ступеней всего, и вон там мне нужно оказаться. Я шла вон оттуда, и вот туда мне надо прийти. Гоу, идем. Тоже почти спустилась вниз. Такая вот здесь красота. Мы приехали на заправку, мы вот уже едем домой. Сейчас мы заехали на заправку, мы уже почти доехали. Я, кстати, посмотрела места, какие мы заняли места за наши 2 номера, и у нас 2 вторых места. Результат хорош, нормально, я рада. Еще, кстати, сегодня же Пасха, поэтому я вас всех поздравляю с этим прекрасным праздником. Желаю вам всем счастья, любви и здоровья. А мы пошли что-нибудь кушать. Ребята, мы приехали домой. Всех люблю и всем пока-пока. Had it just like that, had it right on track, and I keep finding it, but